Настоящие ценители песни собрались в зале клуба поселка Комиссаровка на торжество, посвященное 35-летнему юбилею вокально-фольклорного ансамбля «Червона Колына». Творческий путь Калыны был, наверное, непростой. История коллектива напрямую связана с историей никогда известного на всю Украину завода «Торкмаш», где работали молодые, веселые, неугомонные женщины, которые ездили на полевые работы только с песней. Пели везде и всегда. В то время председатель комиссаровского совета Семен Андреевич Лень, однажды услышав пение женщин, предложил создать вокальный коллектив на базе комиссаровского дворца культуры. Первым художественным руководителем ансамбля стал Евгений Леонидович Гиевский, а каждый последующий привносил в репертуар коллектива что-то новое. Сейчас руководителем ансамбля «Червона является Руслан Сергеевич Ляхов. В этот день звучали слова поздравлений и пожеланий, и, конечно, звучала песня. Юбиляров поздравляли многочисленные песенные коллективы нашего района. Да и сами виновники торжества с огромным удовольствием дарили гостям свое творчество. хотелось бы в нашем клубе иметь и мужской хоровой коллектив. Пять лет, дядь, они уже знали, тоже уже за 35 лет творческой истории Червона Калына украшала не только концерты поселка Комиссаровка. Коллектив – постоянный участник районных и всеукраинских конкурсов и фестивалей. За что ансамбль был награжден грамотами, благодарственными письмами и дипломами различных степеней.